Беспокойная. Пухова храпелка. Ура! Да здравствуй, Пух! Пух! А кто это, Пух? Ну, наш герой. Кто? Наш герой? Не что и это наш Винни-Пух? Он сами. Да разве возможны сомнения? Он друга. Спас от беды? От беды. Ну, проще тебе сказать от воды. Да, здравствуй, Пух. Он остался су. Не зверая на все наводнения, он плыл в первый раз, но в стяжке пас. Кого? Его! Кого? Его? Его, то есть того, кого надо. Да, это его. Кого? Его, самого. Пуха, понятно? Теперь ожидает награда. Да, Пух, он медведь с большим умом. Достаточно, Пух? Повтори это вслух. С большим умом? С умом или, может, животиком? Животиком тоже. Поесть он любил. Но все же плавать он не умел, он все же поплыл. На такой корабле, какой что же скрывать мне, можем назвать ни брегом, ни янтой, ни лодкой, ни плотиком. Да здравствует Пух! Чей бестрепетный дух. Так клянем вместе тройное. Ура! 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 Давно пора. И дадим ему то, чем его наградим. А может, просто ему зададим? Да нет же вручим, и лучше вручим. Кому? Какой бестолковый? Конечно, ему кого мы поздравим, а также прославим. Да здравствуй, Пух! Чао! Патакини! При съемках этого видео, обещаю, ни один итальянский Винни-Пух не пострадал.